Вопрос. Что будет с душой человека, который совершил очень тяжкий грех и совершил суицид, войдя в жертвенный костер, осознав то, что он совершил? Ответ. Из вашего вопроса не совсем понятно, о ком идет речь. О человеке, который уже это совершил, то, о чем вы пишете, или только планирует это совершить. В любом случае, я бы это очень не рекомендовал, такого рода действия. Я не знаю, что это за такой жертвенный костер, войдя в который можно исправить свой грех. Где это такие костры горят и кто их, собственно, зажигает. По крайней мере, нигде в священных писаниях такой практики, как рекомендованно, я не встречал. Тем более для нашей эпохи. Но в нашу эпоху есть другая практика, которая обладает очень большим могуществом и способна избавить человека от любого, даже самого тяжкого греха. И это практика повторения Махамантры, мантры Харе Кришна. Это на самом деле так, это не какая-то дешевая реклама. То, что я говорил вам сейчас, об этом говорится во многих священных писаниях. Это говорили многие великие духовные учителя. Какой бы тяжкий грех вы не совершили, говорится, даже грех убийства брамана считается самым тяжким в ведической традиции, то есть убийство священника, убийство высококультурного человека. Даже такой грех можно искупить, можно очистить, повторяя мантру Харе Кришна, но, конечно, при условии, что мы ничего подобного не будем совершать вновь. Если мы, повторяя мантру, продолжаем совершать грехи, то мантра просто не будет работать. Это является одним из оскорблений повторения Махамантры. Но если мы искренне раскаиваемся в том, что мы совершили, и повторяем мантру в таком настроении раскаяния, да, мы сможем искупить любой грех, и мы даже сможем совершить духовный прогресс в этой жизни. Настолько могущественной является эта мантра, Харе Кришна мантра. Надеюсь, что вы ее знаете. Есть удивительная история на эту тему в жизнеописании Шри Чайтанья Махапрабху. Не знаю, знакомо ли вам это имя, он основоположник движения Санкиртаны, движения коллективного пения мантры, которое сейчас распространяется по всему миру в соответствии с его предсказаниями. Он жил в XVI веке в Бенгалии. В то время Бенгалия была под мусульманским владычеством, и мусульмане применяли такую практику, хотели наказать какого-то индуса, они обращали его в мусульманство очень простым способом, просто побрызгав на него 3 капли воды. И индуистское общество в то время было очень таким сильно формализованным, скажем так, догматичным. Поэтому индусы так и считали, что если мусульманин на вас брызнул водой, все, вы потеряли свою касту, потеряли свою веру, теперь вы уже стали мусульманином. И вот однажды к Шри Чайтане пришел один человек, его звали Субудхирой, он был благочестивым человеком, таким положительным, но так получилось, что в молодости у него был слуга, мусульманский мальчик, и он заботился об этом мальчике, но однажды наказал его за какой-то существенный проступок, побив его плетью. А потом случилось так, что этот мусульманский мальчик в будущем стал солдатом в местной мусульманской армии, совершил карьеру, и в итоге он, став одним из военачальников, убил императора, мусульманского императора Бенгалии, и сам занял его место. Путем такого государственного переворота он стал могущественным правителем Бенгалии под именем Наваб Хусейн Шах. Очень таким жестоким, своенравным правителем. И однажды, говорится, его жена, императрица, увидела, когда он снял свои одежды, что на спине его отпечатки плетей сохранились. Он сказал: кто смел сделать такое с тобой? И Наваб Хусейн сказал: ну, и когда был еще мальчиком, служил одному индусу, он меня наказал, да вообще за дело ты наказал, в принципе, ко мне хорошо относился, сказал в тот момент так миролюбиво Хусейн, но супруга сказала: нет, ты должен его убить, иначе я тебя уважать не буду. Хусейн сказал: ну, убивать я его не буду, он ко мне хорошо относился, но я лучше в мусульманство обращу, это будет для него достаточным наказанием. Немножко забавно, конечно, что мусульмане считали обращение в свою религию наказанием, но это уже замечание в скобках. Так или иначе, это практиковалось в то время. Он просто пришел в дом Субудхирая и, не говоря ни слова, брызгал в него водой и ушел. Таким образом, сохранив ему жизнь. Но Субудхирай был в отчаянии, потому что индуистское общество его уже теперь не считало своим членом, его стали считать мусульманином. Он начал ходить к разным браманам, спрашивая у них, что сделать, вот такая беда у меня произошла, меня обратили в мусульманство, есть ли какие-то обряды, чтобы мне вернуть мою касту, он был браманом по рождению. Ему говорили: нет, ничего сделать нельзя, все, до конца жизни теперь мусульманин, ну вот можешь выпить расплавленного свинца.
вот это вот искупит это твой грех, что ты стал мусульманином, и родишься снова, сядешь в жизнь, станешь браманом. Нет проблем. Такой вот метод ему предложили местные знающие браманы. И он уже хотел что-то подобное сделать, но кто-то посоветовал ему, что есть такой учитель Чайтанья Махапрабху, может, он что-то другое тебе скажет. И Субудхи-Рой пришел к Шри Чайтанья Махапрабху и рассказал ему свою печальную историю. Чайтанья улыбнулся и сказал: просто повторяй Харе Кришна. Просто повторяй Харе Кришна и не беспокойся ни о чем. И ты достигнешь совершенства уже в этой жизни. Вот эта история, надеюсь, вас вдохновит. Если это касается человека, который еще этого не совершил, а если речь о том, человек, который уже это совершил, ну что делать? Получит тело привидения, потому что тот, кто совершает суицид, всегда получает тело привидения. То есть у него это тяжелая карма, самоубийство всегда тяжелая карма, и такой человек долго не сможет получить новое физическое тело, как привидение, он будет скитаться по этому миру и сокрушаться о том, что он сделал.